Добрий вам, мої вірні, надійні і головне допитливі співрозмовники. Ми щотижня зустрічаємося з вами у студії програми Бажаємо здоров'я, аби поповнити скарбничку наших знань про власний організм. Чим більше знаємо, тим менше шансів схибити. Деякі речі настільки звичні і часто зустрічаються у нашому житті, що на перший погляд видаються цілком безпечними. Як, наприклад, кабінет косметолога у приміщенні перукарні або процедури омолодження у домашніх умовах. Сьогодні ми розкажемо і, головне, покажемо, де чекати небезпеки. І для початку запитаємо у Вінничан на їхню думку, хто де і за яких умов має право проводити косметологічні процедури. Ну, звісно, ізвісно всім жінкам про косметичні процедури. Та красота для ліця обов'язково нужна. От молодих років і до взрослих. Вот. А кто их может проводить? Конечно же, косметолог. Но если нет такой возможности, то, естественно, женщина должна это делать сама. Правильность – это гигиена, в первую очередь. И, естественно, чтобы был профессионал человек. Обязательно должна быть усвита, потому что это жизнь и красота человека. Можно и проводить в домашних условиях, конечно. Ну и если уже это касается очищения, глубокого очищения, то, конечно, это должен быть косметолог. Если не сохранять правильно санитарные нормы, все это не делать, то можно заразиться чем угодно. Чем угодно. Разные болезни. Ну, страшно даже подумать, какие могут быть. Ну, грибками разными, разными болезнями, я не знаю, даже вплоть до спида. На жаль, дуже летальные выпадки бывают. І, наприклад, в мене знайомий заразився гепатитом Б. Він, правда, лікується, але це дуже, дуже летальні є. Не всі, не всі, правда, ну, це все очищують, свої приладдя, там це все. Тобто, треба. Ходити до однієї та тої самої людини, якої хоча б є якась медична освіта, чуть -чуть, і вона дійсно старається виконувати свою роботу правильно. Косметичні процедури повинен проводити косметолог, відповідно. Можливо, з порадами дерматолога. Це залежить від індивідуальності, від людини, тобто від властивостей її шкіри. Чесно кажучи, результати опитування мене аніскільки не здивували. Все таки знань бракує. І для того, щоб поповнити наші знання, ми сьогодні до студії запросили лікаря, тому що косметологія це все таки галузь медицини. Отже, знайомтеся, кандидат медичних наук, дерматовенеролог і косметолог центру пластичної хірургії Еталон Ірина Стемпен. Я вас вітаю. Спасибі, що прийшли, бачили опитування, бачили, що люди. Ну, скажімо так, мілко плавають в питаннях косметології, досить часто плутають взагалі з візажем, готові довірити людині, яка в принципі не має ліцензії. Ну так кажуть, що має бути професіонал, але не говорять про те, що це має бути лікар. Ви як ніхто знаєте, що косметологія це галузь медицини, і проводити косметологічні процедури повинен лікар. Але для початку давайте все таки розмежуємо. Є різна косметологія, правильно є терапевтична, а є інвазивна. Правильно, правильно, є терапевтична і інвазивна. в чому різниця? При инвазивных косметических манипуляциях нарушается целостность кожи. И в данном случае мы имеем работу с кровью. Вот это нужно ставить на первый план. И если речь идет о косметологии, у нас сегодня косметология в двух руслах существует. Первое русло — это косметология, которую могут по закону, согласно законодательству, Практиковать э, даже люди, не имеющие медицинской подготовки. Они проходят курсы косметологии, работают косметологами. Накладывают маски, проводят чистки, но только чистки, где нет э, воспалительных элементов. Они могут делать э, легкие пилинги. То есть такая косметология может существовать в, э, в кабинете, макерских. В кабинете. В да. Могут. И э, второе ответвление косметологии. Я вам скажу, у нас вообще парадоксальная ситуация совершенно сложилась с косметологией. Очень долго косметология существовала параллельно с парикмахерским делом. Ну, на тех же территориях. Но последние 20 лет косметология – это уже медицинская отрасль. А почему люди за 20 роков не заменились ставлением? <сум> Нет, вот именно в этом и парадокс. То есть э, люди косметологи так и продолжают воспринимать на уровне парикмахерской. А на самом деле это сегодня медицинская отрасль, требующая специальных знаний, это очень быстро развивающаяся отрасль с достаточно жесткими методами. И то, что мы называем инвазивными манипуляциями, мезотерапия, введение ботулотоксина, то, что сегодня ставят нити в лицо, то, что убирают папилломы, специальные виды чистки с дренированием воспалительных очагов, это все косметология, которую может выполнять только врач. Поэтому у нас дійсно є два путі косметології, і добре, якщо вони объединяются в спеціалізованому червені, в спеціалізованому да, учреждении. От, скажіть, хотіла б уточнити, деякі люди навіть так боязко сприймають, тому що це всередину це вколоти, це маніпуляції, які всередині організму відбуваються. Чи можна без них обійтися? Чи вони настільки ефективніші зазвичай маски, креми? На порядок ефективніші. Да, на порядок, на порядок эффективнее. Если есть вопрос о том, каким образом в верхней трети лица убрать морщины, да, возле глаз и на лбу. Никакой крем не уберет, никакие маски не уберут. Нужно ввести ботулотоксин, и это шприц, это игла, вот это инвазивный метод. И тогда 4-8 месяцев здесь не будет морщин. Если вопрос о том, запустить клетки в работу в молодом режиме, и выбирать между сеансом мезотерапии, то, что ну, сегодня называется, например, биоревитализация, да, введение гиалуроновой кислоты, и 10 масок, я скажу, будет приоритет биоревитализации. Эффект... Никакие 10 масок не дадут. Не сколь... Нет, не дадут. Напомню, через то, что такие эффекты, так богато, скажем, косметологов хотят этим заниматься. Потому, ну что так что это целом... естественно, конечно. Мне одна моя коллега когда-то сказала, Лаври хірургів не дають нам покої. От до тих пор, поки лаври хірургів не будуть давати покої терапевтам косметологам до тих пор ми будемо мати здесь массу осложнений. Отже, ми плавно підходимо до наступного питання. Це має проводити тільки хірург, чи можливо це дерматолог, венеролог? Хто має проводити такі процедури? Чи я як клієнт можу спитати в нього переглянути його документи, його ліцензії на такі? Вид деяльности но ну, очень бы хотелось чтобы люди когда приходят к специалисту они спрашивали есть у него диплом врача хотя бы или нет и и я, наверное, из ну, ну как если он этим занимается он должен показать то есть он должен показать всю свою документацию или он имеет подготовку например по если по хирургии это вообще обязательно а если по косметологии или он врач у меня многие мои клиентки, которые приходят и где-то делали манипуляции. Я вот уколола какие-то витаминчики, и мне сделали на дому. А я спрашиваю, вам врач проводил манипуляцию? Ну, конечно, она ведь делает. То есть то, что она делает, это значит уже само, что да, автоматически, что она врач. На самом деле, эти манипуляции могут проводиться только в медицинских учреждениях, там, где повреждается кожа, там, где есть работа с кровью. И в данном случае не только медицинские и социальные аспекты имеют э, значение. В данном случае основное значение мы должны все-таки отдавать юридическим моментам. Потому что так говорит закон. По законодательству никто больше не имеет права делать инвазивные методы, как только хирурги и дерматокосметологи в специализированных учреждениях. То есть это лечебное учреждение. По закону. А если уже обсуждать медицинские аспекты и социальные аспекты, то это уже, ну, скажем, это специально для отдельной передачи разговор. Э, Ты что я читала? Кроме медицинской лицензии, если это плазмо-лифтинг, то обязательно дозвил должен быть саме на работу с препаратами На работу крови. с кровью, да. Мне недавно это пришла, Конечно, мне недавно пришла одна Звертайте моя, увагу. да, клиентка и сказала, у меня соседка сделала плазмолифтинг лифтинг в, в гостинице. Я говорю, в какой гостинице? Ну, в приспособленном помещении, косметический кабинет в гостинице. На самом деле, для того, чтобы... Что такое плазмолифт? Вот хотелось бы, что доказать, такое чтобы зрители да. что это за процедура. Забрали кровь из вены. Сбогатели ее? Нет, есть специальные технологии. Переносят в пробирку эту кровь, потом центрифугируют. Есть определенные параметры. После этого снова забирают ту часть, которая ну, называется плазма, обогащенная тромбоцитами. И делают инъекции множественные, то есть лицо, шея, декольте, множественные инъекции. При этом нужно понимать, что кровь попадает, может попадать на технологическую одежду, в окружающую среду, на предметы, на одежду самого клиента есть в данном случае отходы этого производства, спонжи. То есть если это не медицинское учреждение, там нет условий, которые помогли бы эти все моменты сделать безопасными. То есть даже элементарная вещь, вот эти вот спонжи их надо, и шприцы, их надо специальным образом для того, чтобы не произошло заражение других людей за пределами этого кабинета. То есть их нужно специальным образом утилизировать. И этого нельзя сделать приспособ... В готеле, при приспособ... нет, кажется, этого не... сделать нет, нет, ни в каких не специализированных учреждениях этого сделать нельзя. нельзя. Мы начали говорить про кровь. Что может занести недобросовестный, скажем, косметолог, если это не належный умови, не належный Что он может подарить такого негативного? В данном случае даже не вопрос о том, что он недобросовестный косметолог. Мы всегда забываем, что в данном деле есть две стороны. Есть пациент, который точно так же может быть источником ВИЧ, то есть СПИД. Он может быть источником гепатита В, гепатита С, сифилиса. И точно так же человек, который проводит ему манипуляцию, он, например, может поранить палец при этом и потом проводить манипуляцию клиенту. Даже перчатка в данном случае, если он проколет перчатку, вопрос не решает. То есть они оба могут быть источниками, источниками заражения в данном случае. И если это проводится на дому, несомненно, в медицинских учреждениях весь персонал, он имеет санитарную книжку, они обследуются, мы все время сдаем кровь для того, чтобы видеть, насколько мы здоровы, можем ли мы проводить эти манипуляции. Так что это очень важный вопрос. Этого нельзя делать ни на дому, ни в приспособленных помещениях. Какие условия должны быть созданы в соответствующей клинике, для того, чтобы клиент спокойно туда зашел и отдался в руки лекарю и знал, что все безопасно? Какие-то параметры, возможно, что самое должно быть? Но прежде всего, это должно быть учреждение, которое имеет медицинскую лицензию. И там эти вещи учитываются. Начиная от того, какие помещения используются, и как они оборудуются, про а само. в данном случае они должны быть стерильными, то есть эти манипуляции проводятся только в стерильных условиях. А в стерильных условиях это есть два вида помещений: это операционные и это перевязочные манипуляционные, куда нет доступа никому в кроме. Два разных помещения. Это разные помещения, но и там и там есть возможность проводить эти манипуляции. Даже в косметическом кабинете нельзя проводить ни филирование, ни ведение батуловки. Нельзя. Это можно проводить только там, где в есть, да, там, где есть специали специализированные условия и, я бы сказала, специальный режим работы. Ми робимо невеличку паузу в нашій розмові. Наша знімальна група уявила себе у ролі такої пересічної панянки, яка прийшла отримувати послуги до центру косметологічного. І ось ми хочемо поділитися власним досвідом і, можливо, порадами. Давайте переглянемо. Ласкаво просимо до кабінету косметолога. Тут проводять більшість процедур, окрім тих, які пов'язані з порушенням цілісності шкіри. За зовнішнім, майже домашнім комфортом ховається ціла низка непорушних правил, про які пересічний клієнт може навіть не віддати. Наприклад, в такому приміщенні обов'язковими є лампи для знезараження повітря та засоби дезінфекції, а ось живі рослини категорично заборонені. нельзя использовать натуральные растения. То есть если растения какие-то вы хотите украсить свое помещение, они должны быть искусственными. То есть потому что наличие земли, горшков земли ни в коем случае здесь не должно быть. Это возбудители весьма опасных инфекций могут попадать в воздух и на поверхности в помещении. Емности для косметичних проходят по попередню термичную обробку. Їх повинно бути рівно стільки, скільки пацієнтів передбачено у косметолога на день. То есть из одной миски нельзя умывать всех клиенток. Почему? Потому что, несмотря на то, что здесь нельзя проводить манипуляции, связанные с нарушением целостности кожи, однако существуют такие возбудители, как вирус герпеса, вирус папилломы человека, стафилококки. И, естественно, если не проводить обработку в таких условиях, если умывать всех из одной миски. то вероятність інфіцирування буде достатньо високою. Дорогою до іншого кабінета звертаємо увагу на прибиральне приладдя. Санстанції тут, напевне, нудно, бо кожна серветка чи бокс підписані. Для стін одні інструменти, для підлоги другі, для стелі треті. У самій маніпуляційний стерильне середовище. Нічого зайвого, ані картин, ані штучних прикрас. Усе, с чем будет контактувати ликар и пациент, прошло спецобробку. Очень важным моментом здесь является стерильный перевязочный материал. Что я имею в виду? Например, вот так взять спонж да, из упаковки. Это недопустимо. То есть так можно брать спонж для того, чтобы сделать демакияж. Это не стерильные материалы перевязочные. И их нельзя использовать в инвазивных манипуляциях. Если учреждение не имеет своей стерилизационной, значит они должны это купить в аптеке. У нас в эталоне своя автоклавная, то есть мы сами стерилизуем материал. И вот вы сейчас посмотрите, насколько отличаются стерильные материалы, которые автоклавированы, от тех, которые вы видели только что. Вот. Вы посмотрите, это стерильные материалы, которые используются для манипуляций. Вы видите, Таня, они, да, они не белые. То есть эти э, такого кремового цвета, потому что они были обработаны э, горячим паром под высоким давлением. И на останок. Під рукою у лікаря должна бути добре укомплектована протишокова аптечка. Якщо такої у полі зору немає, Це не справжня медична установа. А отже, довірити їй своє здоров'я і життя щонайменше нерозумно. Сподіваюся, що наш сюжет приніс вам чимало корисної інформації. Ми повертаємося до нашої розмови. Зараз будемо говорити про, саме про персону лікаря. Чи повинен він знати анатомію досконало? Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про врачі, то, звісно, але насправді ми сталкуємося з тим, що практикують не тільки врачі. А практикуют средний медперсонал эти Медсестри. методики, медсестры. Но они начинаете в чате анатомию. Они учат анатомию, но ни знания по анатомии у медсестер, ни по фармакологии они не получают в том объеме. Если речь идет о анатомии, врач учит анатомию полтора года. Больше нет ни одного такого базового предмета, который бы учили так долго. Если речь идет о заполнении морщин, если речь идет о волюмеризации, есть такой метод вводится. В двух словах, чтобы заразумело глядачей. Очень просто. Гиалуроновая кислота вводится в больших объемах. Это увеличение губ, это увеличение э, вот, скуловой области, подбородка и так далее. На сегодняшний день это очень большая проблема. Мы в эталоне за последние полтора года сталкиваемся с большим количеством женщин молодых который мы проводим лицевой лифтинг, то есть подтяжку лица, 36-38-40 лет. Раньше за за, рану, за, не за просто рану. рано. Предыдущие 20 лет, которые вот мы практикуем, у нас не было такой катастрофы. И это все женщины. Либо им проводилась волюмеризация, то есть увеличение объемов, и они себя не воспринимают в зеркале адекватно, им не нравится то, что они получили, или были поставлены нити и было нарушение вот таких анатомических особенностей. То есть на сегодняшний день это очень большая проблема, и некоторые манипуляции были проведены на дому. Само через COS такие похопки трапляются и доводится Но нужно понимать, что, конечно, предпочтение нужно отдавать прежде всего хирургам. Они точно знают а не на помни? картинке, как выглядят мышцы, какая иннервация, какое кровоснабжение они с этим работают. И они знают, куда уводить. Мы сталкиваемся с миграцией гиалуроновой кислоты. Раньше был силикон. Вот он мигрировал, и он был запрещен. Да, Он был запрещен. А теперь гиалуроновая кислота, которая есть безопаснейший препарат, но введенная в больших количествах и неправильные места, человеком, который учил анатомию по картинкам, мы имеем массу проблем сегодня. И э, вы понимаете, это видимая вещь. Вот ввели, допустим, человеку неправильно ботулотоксин. Ну, глаз немножко там подвисает века. Не напрасно смеетесь, Таня. Мне ну, не, не страшно, э, что такие доводится, это как бы, не даже, нет, нет, на себе. на самом деле это не должно быть страшно. Ну, угол рта немножко висит. Понимаете? То у будет ходить? Нет. Боту, да, но недолго. <свят> Батулотоксин э, это 4-8 месяцев. Потом все вернется на круги свои. А 4-8 месяцев эта людина на работу будет ходить, как вы говорите, с ну, куточком? Ну, если руками, она сделала то... на дому, как говорится, мы знаем, да, за что мы платим. Это в буквальном смысле Буквально. вылазить боком? Конечно. Но если сделана волюмеризация, то есть увеличены, мы сталкиваемся с совершенно дикими, вот приходят с такими губами, с шишками, с деформированными, то вывернутыми. А зачем нам фото? Посмотрите, вы на улицах их видите уже, теперь этих девочек несчастных. То есть это проведено, конечно, специалистами, которые не ориентируются в анатомии. Вот. В в случае... можно с такой людьми, ну яка? Нет, очень забыли, сложно. Чем... В данном случае очень сложно. Закон потому, не защищает. Нет, плане. в данном случае подписывается информированное соглашение. Это раз. Человек сам. Я, вы знаете, с чем сталкиваюсь. Очень многие женщины хотят такие губы. Но они ну, потом, уже, потом уже, через некоторое время, вот она просит, чтобы ей эстети сделала, потом она понимает, что она с этим не может жить. Но тут уже сделать ничего нельзя. В принципе, гиалуроновая кислота со временем рассосется. Но она может после себя оставить ямки или выпуклости, или то, что называется фиброз это рубец. И в этом месте уже сделать ничего нельзя. Так что в данном случае судиться очень тяжело. И кроме того, кто докажет, что она, допустим, если не было фотографий до и после, что она вот такая вот не пришла? Безнадежная ситуация. Закон в данном случае. В данном экране, случае, не в данном случае це... да. Но в есть сути... еще страшнее аспект, Таня. То, что видно на лице, это видно. Это что, а если, б... а если было заражение произведено, да, вот в данном случае, если человек получил, например, гепатит С. То послідство намного тяжелі, ніж то, як це все виглядає. Давайте трішечки про самі препарати, про э, чи всі, які потрапляють до України, сертифіковані, і чи взагалі сертифікат може говорити про ефективність препарату. Ні, не всі сертифіковані. Ми сьогодні імемо е, якщо вже не десятки, то сотні найменувань. Большинство из них, несомненно, сертифицируются, но есть много препаратов, которые при, применяются и не имеют сертификата. А о эффективности это ничего не говорит. Что такое сертификат? Это значит, что он препарат не цитотоксичен, то есть он не оказывает токсическое влияние на клетку. Но если вам скажут, давайте мы вам сейчас поразглаживаем морщины, вот, вот этот вот, вот эти витаминчики в коктейле они разглаживают морщины. Видите, у нас сертификат. Нет, сертификат говорит о цитотоксичности. А о том, на что они поразглаживают морщины, должны быть клинические исследования. То есть должны быть проведены доказательные исследования о том, что это так и происходит. Так вот, если взять 100%, у нас клинические исследования, 5% препаратов приблизительно имеют из всех, которые сегодня применяются. Для мезотерапии, для нидлинга, так называемого, для филирования и так далее. 5% не больше. Чем же не медик купить такие препараты для проведения мезотерапии для встановления этих... Может, не может, тур. может. В мы постоянно сталкиваемся с тем, что приходят люди и говорят... Более того, я знаю, даже у меня мои клиентки покупали пилинги, хотели... Высокой концентрации. Высокой концентрации, да, покупали пилинги, им продавали. За последние, допустим, лет 8, я вспоминаю, вот на выставках, на семинарах у меня лично вот, да, как у врача. Всего три раза попросили диплом, чтобы я продемонстрировала диплом, и тогда мне продадут или сделают, или будет обучение. В принципе, даже после того, как потребуют такой диплом, и закупка произошла врачом, Распространяются потом препараты в дальнейшем и для... пикпильном можно его купить. Ну, они покупаются. То есть это не всегда требуется о вот, высшем медицинском образовании диплом иметь для того, чтобы их купить. То есть и ботулотоксину у нас колят, не специалисты и мезотерапевтические средства применяют, и морщины заполняют, и все они имеют доступ Я Я думаю, к тут на початый край работы для наших законодавцев, если в обегу нет, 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 нет никак, никакого. Законодательство очень простое и одно. Инвазивные методики необходимо практиковать в медицинском учреждении І врачом. Так що нічого не треба нового придумувати. Ну, щоб все не продавали вже... не професіоналам, які можуть нашкодити людям. Ну, це вже да, проси ну, совісливості, дистриб'ютора. Е, у вашому центрі, як потрапляють препарати і процедури до переліку тих, які ви рекомендуєте пацієнтам? Ми взагалі существуем уже 21 рік. И я скажу, що ми достатньо консервативні. То есть мы принимаем препарат к работе только тогда, когда он минимум 5 лет в Украине, если он имеет вот этот сертификат нетоксичности, и если компания предоставляет клинические исследования. То есть сегодня их очень много. Выбрать достаточно сложно, особенно начинающим специалистам выбрать сложно. Но я вам скажу, что наш консерватизм все эти годы нас защищал, когда приходили новые препараты, кто-то с полимолочной кислотой работал, кто-то с не биодеградирующими гелями работали. Сегодня есть очень много осложнений, 2-3 года на рынке, потом он уходит, оставил множество людей, у которых есть проблемы. Вот. Мы все эти годы отдавали предпочтение европейским препаратам. У вас такая политика, чтобы вы вожину подходите до препаратов в врачебного... Я представляю себе, что любой врач должен понимать, основное не навреди, И поэтому лучше в данном случае не бежать за рекламой, не слушать то, что говорит реклама. Реклама это одно, клинические исследования с подтверждением это совершенно другое. Поэтому у нас достаточно ограниченный перечень тех препаратов, с которыми мы работаем. Это только европейский производитель. И это препараты, которые клинически имеют подтвержденную и безопасность, и эффективность. Питание на устанок. Чи клиент может укладывать договор, который гарантирует, ну, если серьезная клиника, напевно, так и мая быть, правда? Есть такая вещь, как информированное соглашение. Он может заключать договор. В данном случае есть только одно «но» договор этот не защищает от реакции собственного организма. Ну, мы же не полируем, в ну, мы не не полируем стол, когда мы знаем, вот деревянный стол, вот есть лак. И вот на вот такой вот стол при таких условиях, если полакировать, он будет 20 лет красивый и великолепный. А когда делаешь инвазивную методику человеку, нужно понимать, что у него есть свои параметры заживления. И поэтому очень много зависит и от того, каким образом он после манипуляции себя ведет. Курітліон, наприклад, це теж значення. впливає на да, спосіб значення. життя. Да, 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 Спасибо вам, Ірина Васильевна, що ви прийшли до нас. У нас є така традиція у нашої програми наостанок побажання від гостя для наших глядачів. Що би ви, як косметолог, як лікар побажали, ну, напевне, більше панянкам, тому що тема все-таки була більш жіноча. Я бы посоветовала спокойнее воспринимать то, что происходит у нас с возрастом. То есть мы красивы в любом возрасте. Главное то, что у нас внутри. И если уже делать выбор, делать или не делать, лучше не делать, если делать плохими препаратами и не у специалистов. Как лучше не Лучше вообще не делать. Спасибі вам, що ви провели ці півгодини з нами. Програма Бажаємо здоров'я! Щиро бажає вам залишатися молодими, свіжими, гарними і повернутись до нас за тиждень з новими емоціями. Побачимось!